Чтобы развести костер в дождливую погоду в диком лесу, сначала найдите сухие ветки под густыми деревьями или поднимите кору с поваленных стволов. Сделайте укрытие для костра, используя ветки и листья. Используйте сухой материал для растопки, например, кору березы или мелкие веточки. Раздувайте огонь постепенно, добавляя больше сухих веток по мере разгорания. Полную инструкцию мы выложили в нашем канале, что в профиле висит. Подпишись, пожалуйста.